Здрасте. Ваши паспорта. Одну минуточку. Только заполним анкету. Вы узнали о нашей гостинице через интернет, СМИ, автофон или уже бывали у нас для решения очень подходил пожалуйста, двухместный люкс номер 109. Если этаж, вы можете подняться на лифте или по лестнице. У нас должно быть два номера забрать. Никакой ошибки нет, заявка указана. Артемий плюс 1. Сидел хайдук. Читеро. Хорошо. Мирана. Давайте два. Двухместный номер забронируем. На согласуюсь, есть библиотекой. Ci svůj, tak se vždy červený. Prej se pryč, dále noma jej. Noma jej. Noma jej. Tím